Доброго дня, шановная громада. Э -э, вообще приятно здесь быть. Я сам Горловчанин, и когда попал сюда к вам первый раз, я был восхищен то, что я здесь увидел. И я благодарен каждому из э, жителей этого поселка, которые дали кредит доверия молодому парню, моему соратнику другу Владимиру Веселку. Я думаю, что этот кредит доверия, который вы ему дали, он уже начал его оправдывать, правильно? И такой праздник, как я вижу сегодня, э, с такими казаками, с такими гостями, как э, они есть сегодня, я думаю, это только маленькое начало того, что мы все увидим с вами, как э, ваш поселок начнет процветать. Как вы все, мы все будем участниками красивого, процветающего нашего ну, путнего каждого дня. Не просто один раз там, знаете, в год. А каждый день нам будет интересно здесь жить. Он будет больше э, благоустраиваться. Поэтому вот, как сказал Народный депутат, что зарегистрирован законопроект э, закон, э, ну, да, по празднованию дня 350-летия поселка. Вы знаете, я хочу сказать о том, что есть закон о сеянии и жатве. И этот закон, он работает. То, что человек посеял, то он и пожнет. Сто процентов так будет. И вам это известно, когда вы в огород что-то сеете, то вы в конце э, начинаете это получать. И вы 2 июня, вы посеяли свой голос своего молодого поселкового голову. И я знаю, что это, то, что вы посеяли, оно принесет сходы. И я хотел бы каждого из вас призвать, чтобы вы были активными людьми, чтобы вы, как вы в огороде чуть-чуть, знаете, выходите и работаете, чтобы вы точно так же работали в своем поселке и помогли Владимиру Юрьевичу, чтобы состоялся этот поселок более красивый. И я на этом месте для того, чтобы поздравить э, с этим праздником, Днем поселка его и вручить. Можно поддержать? Владимир Юрьевич, я хотел бы вам вручить от объединенной оппозиции и от батьківщины подяку за то, что вы разбудовываете в своем месте активную громадську позицию, что вы працюете на благо народу, С праздником вас. И, пожалуйста, доходите где-то тут у меня в Вот такой с дрезубом значочек вам. С праздником еще раз. И еще и хотелось бы поздравить вашего депутата, нашего депутата. Э, с ее активной позицией, это э, Бодни Конева. Я хотел бы ее позвать сюда. Это ваш депутат, депутат, э, депутат земельной комиссии, э, э, Валентина Викторовна. Спасибо вам за ваш труд, за то, что вы отдаете свою жизнь на поселка что вы активно ведете здесь работу. Поэтому мы вас поздравляем и вручаем такой подарочек. Давайте все вместе, потому что это ваши, ваши те люди, которые выходят на передовую, на какую передовую, на передовую сегодняшние проблемы, какой-то еще чего-то. Поэтому я хотел бы вместе с вами призвать вас к общей работе. Работа – это чтобы мы не сидели и не думали, что наша хата с краю, я ничего не знаю. Давайте вместе построим красивое будущее. Спасибо. С праздником вас, дорогие друзья.